Про секрети оригінального новорічного декору дізнаємося прямо зараз. До речі, він може стати ще й досить незвичним подарунком на новий рік. А допоможе нам у цьому наша наступна гостя. Давайте знайомитись. Ірина Полякова, майстер букетів із солодощів. Мої вітання, пані Ірино. Приємно Добре, бачити дітям. вас у нашій студії. Тож розкажіть, що такого цікавого та новорічно святкового сьогодні ми будемо з вами робити. Здравствуйте, Вікторія! Здравствуйте, уважаемые телезрители. Сегодня я хотела бы вам рассказать о секретах так называемого свит-дизайна. Еще он известен как попросту букет из конфет. Вот. Это такие интересные подделки, которые можно сделать своими руками, в принципе, без особых навыков, но при большом желании. Каждый человек может попробовать себя в этом и, в принципе, понять, что это очень интересное занятие. Вот. И в преддверии Нового года, ну, наверное, как нельзя актуальнее, Будет такая тема, как изготовление новогодних елок из конфет. Причем такие изделия могут быть не только елками. В принципе, фантазия, фантазия позволяет разгуляться в этой теме. Это могут быть и венки, и свечки вот, абсолютно разные. різні зділля. Вот. І о них я спробую вам розказати вкратце. Тому сьогодні в нас буде не лише гарна ялинка, так, а ще її можна буде скуштувати. Абсолютно точно. Вона ще буде і вкусна при цьому. Так, з чого ми будемо починати? Е, значить, нам потрібно знати, в першу чергу, з чого состоїть, в принципі, будь-який букет. Вне зависимости от того, какая тематика, это елка или это просто конфеты, ну, имитирующие флористику, там цветы. Обычно букет состоит из основы, которая держит композицию в себе, и второстепенных элементов. Ну, также их можно условно подразделить на съедобные и несъедобные. Ну, это очевидно, да? Ну, это про цукарочка, так? Да, да. Сначала нужно знать, что Понятное дело, мы сначала готовимся к этому. Мы покупаем все нужные нам материалы. В основном можно все приобрести в букетах, ой, в магазинах для флористики. Там есть и основы, там есть всевозможные тейп-ленты, всевозможные каркасы, вот такие, как здесь представлены, игрушки, бусы, ленты, все крепления, которые нам нужны, скотч, клеевые пистолеты, с термоклеем. Все это можно там купить. Со штукой краще выкористовывать пистолеты, так? Для вырубив. В принципе, можно использовать не только пистолеты. Если вы делаете такой букет один раз, и вы ну, не планируете много денег тратить, это так вот попробовать, а вдруг получится. В принципе, достаточно скотча. Ну, интернет-ресурсы позволяют узнать, как это можно сделать проще всегда, поэтому, в принципе, достаточно, может быть, скотча. Но крем, конечно, удобнее и прочнее получается, на самом деле. Вот. Еще до наших заготовок. Да, начинаем мы нашу работу с того, что э, выбираем э, букет, который хотим делать, понимаем, какая нам нужна основа. Допустим, если это елка, как вот представлена здесь, то, понятное дело, что нам нужен конус. Мы можем, купить, мы можем купить разные варианты этих конусов. Он может быть из пенопласта обычного, он может быть из оазиса, так называемого флористического. Такой материал очень удобный, поддающийся резкие, то есть он принимает ну, всевозможные формы, очень классно. Вот. Можно сделать также эту основу самостоятельно. Вот. То есть мы ее должны сначала привести в эстетический вид, если можно так сказать, потому что когда букет будет кушаться, разбираться, то хорошо, чтобы это место, где конфета уже будет отсутствовать, ну не было так явно видно его. Приховато. Да, поэтому желательно вот, такой, вот такую вот основу украсить сразу бумагой в цвет в том букета, который Который будет э, готовиться. До речи, еще до размеров конуса. Да. Например, чтобы выготовить самую вот такую ялинку, такого размера, какой конус нужно использовать? Больше или меньше? Или это не имеет значения? Э, нет, это, да, это очень важно. Вот такая елка, как здесь представлена, в себе имеет приблизительно вот такой вот конус по размеру. Вы можете себе представить, какую вы елку хотите. И когда вы, ну, вы как бы придете в магазин и увидите конусы, то надо понимать, что елочка ваша будет приблизительно на сантиметров 10 выше и в диаметре, ну также где-то приблизительно сантиметров на 10-13 шире, чем представленная основа. Вот. Ну и, соответственно, покупайте такую основу для букета. Вот. Значит, для того, чтобы, так сказать, нашу обертку для вот этого конуса приготовить, я сделала такую заготовку, чтобы было проще понять, как она выглядит, и сэкономила наше эфирное время, потому что это все очень долго. Вот. Ну, это не очень сложно. Вот смотрите, допустим, есть такая, такая заготовка, она в своей основе, вот этот вот размер, он берется из основания конуса. То есть вот так вот можно приложить, либо приложить эластичный метр линейку. Знаете, Есть. если нету такой дома, то, в принципе, можно просто ниткой померить, приложить к линейке, и вы поймете, какое основание у вас. И отложить вот здесь, вот по длине, э, вот этот вот размер. Соответственно, высота э, такой заготовки будет тоже равна высоте вот этого конуса. Mm -hmm. Единственное, что, чтобы это эстетично выглядело, нужно еще чуть-чуть оставить, чтобы вот здесь мы вот могли загнуть и снизу прикрыть некрасивые такие... Э, э, на долики. Да, да. Скрыть их, чтобы это было эстетично. Вот, соответственно, я взяла вот такую вот бумагу. Вот она, вот так выглядит в рулоне. Такая скраба новорично Да. сразу атмосфера да. свята. Она очень яркая. Она, так как елку я вам показываю, как сделать золотом золотого цвета. Эта бумага называется гофра бумага, потому что ее структура, вот если присмотреться, она такая тянущаяся, она может растягиваться много-много ну, раз, если честно, и не рваться из-за своей плотности. Есть более варианты попроще, но они такие более для детского творчества, лучше прочную бумагу брать, покупать. И вот из такой, ну, на такую бумагу мы переводим нашу заготовку и вырезаем. И вырезаем вот такие детали, которые далее крепятся на наш конус. Я приготовила клеевой пистолет, которым это все быстренько прикрепим. Изначально нужно также немножечко вот эти вот все наши зубчики, если их можно так назвать, натянуть. Право ты их так? Чуть-чуть потянуть, да, чтобы не было, не просматривались белые вот эти вот наши и слезозоры, здесь, зазоры такие зазоры. Были, чтобы они не оставались. да. Немножечко потянем бумагу, и она скроет это все. Переживать о том, что основание будет немножечко некрасивым или каким-то не стоит. В любом случае его не должно быть видно. Это задача. <свят> <свят> эта задача такая самая главная, чтобы все наши пробелы были забиты э, декором, так, так декором, так называемыми э, фунтиками. Расскажу, как они делаются. Вот. И основанием должно быть видно. Ну, когда конфету вытяну, конечно, не хочется, чтобы там что-то было видно. Вот я расправила их немножечко, uh -huh. потянула вот так, и в принципе можно крепить. Обклеим просто наш конус, так? Ну попросту да, <серкоток> попросту обклеим, нужно немножечко клея uh -huh. добавить на основание. Не нужно сразу. Клей очень быстро сохнет, поэтому надеяться на то, что с первого раза все э, намажем, сразу прикрепим. Не стоит. Вот так вот поочередно каждый элементик приклеиваем. Mm -hmm. Тобто по чувственкам, так? Угу. Продовжуємо клеїти. А в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, як можна та потрібно взагалі доглядати за такою ялинкою та скільки часу можна все ж таки берегти цукерки та не їсти їх? Ну, я скажу так. Срок годності букета равен сроку водності продуктів, в ньому. Ну, это не секрет, можно, вот если вы сами будете делать этот букет, то, естественно, вы покупаете конфеты и вы смотрите на упаковке, какой у них срок годности. И, понятное дело, что держать дольше этого срока букет этот нельзя. В среднем срок годности конфет при правильном хранении 9 месяцев. Ну, конечно, чем быстрее вы скушаете, тем, ну, наверное, вкуснее будут конфеты. И а какие-то особые умовы потребны так, для яблоков? А, особенно в условиях хранения. Вы видите, так, так. Да. А, ну, конечно, желательно, чтобы на такое изделие не попадали прямые солнечные лучи, чтобы конфеты не таяли. И нельзя, чтобы букету также было холодно. То есть холодильники и все такое они не любят. Ну, это обусловлено тем, что. Сейчас, секундочку. Это обусловлено тем, что шоколад портится. Если вы его перегреете, он, он, он разогреется, он поменяет конфеты поменяет свою форму, масло проступит и конфета будет некрасиво. А если вы это все заморозите, то появится такой белый налет от того же масла. И когда как бы фантик развернете, конфета будет не очень красиво. Особенно если это для подарка, то понятное дело, что так лучше не делать. Вот но ну, ну, это не самое страшное как бы температурный режим еще ладно а вот влажностный как бы желательно э, соблюдать, соблюдать да потому что если влажность воздуха будет превышать 75% то конфета она потеряет вкус угу. ну шоколад там я конечно <сюх> не знаток вот именно... Щодо шоколаду та цукеркало. Да, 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 факт дуже зрозуміло. Нам потрібно знати, як хранити правильно, щоб конфета внішній вид свої не потеряли в А Взагалі дуже так оригінально. Наприклад, лягаєш ввечері спати, дивишся на ялинку, всі цукерки є. Прокидаєшся, а дивишся, вже якоїсь немає. Ну так, до мовічок. Так. Это, конечно, соблазн, сумасшедший, я вам скажу, особенно любителям вкусного, сладкого. Это... Детки очень любят конф... Дети вообще неимоверно любят, конечно, такие букеты. И, вы знаете, есть же дети, которым там нельзя, допустим, шоколада хочется. Есть альтернатива, я, допустим, делаю еще букеты из леденцов. Ну, то есть mm -hmm. там такие же конфеты, но просто они не шоколадные. Букет выглядит также эффектно. Вот, я еще использую в таких... Он зелений, як ёлка выглядит классически. Я його ще так снігом ісценим трохи припарашую. Така справжня вічна ялинка, і ще й можна діткам їсти, смакувати. Mm -hmm. Так, а ми вже приклеїли нашу основу. Да, так, це, це основа з основ, так? З чого починається взагалі сама робота? А на ще більше yeah. всього часу йде? конечно больше всего времени уходит на изготовление вот этих вот э, пушистых элементов ну, которые э, пробелы забивают вот этих фунтиков так сказать потому что э, их очень много нужно сделать для того чтобы букет смотрелся эффектных чем больше чем плотнее они сидят в такой композиции тем красивее букет получается а их уходит порядка э, ну штук ну, наверное, 300-400 нужно сделать таких. Кажется, маленький букет, правда? А, так, так. <laughs> Но элемента в нем очень много, и это, ну, конечно, трудоемкая такая работа. Загалом в целом среднем, сколько часов вы вытрачаете, например, на вот такую ялынку Ну, такая зелка делается, ну, наверное, день-полтора, в зависимости там. Ну, это если таксисты на вставать, так, работы вы сейчас? Ну, да, да, да. Так где-то сутки-полтора вот уйдет. Так, я теперь проклеиваю теперь каждый зубчик в отдельности. Угу. Тобто, чтобы не тех самых белых зазоров, про которые мы с вами говорили. Да. Вот так вот. Сразу же растягиваем. Бумага очень податливая, она помогает. Мы растягиваем вот эти все элементы сразу же по ходу. Угу. Если немножко поведет, ничего. Опять-таки, этого не будет видно ему Постараемся в дальнейшем это все дело скрыть, чтобы еще не было видно. Вот. А, целом расскажите про традицию выготовления таких вырубив. виткой это появилось, это как давно на Украине популярно? Так, традиции. Ну, я так думаю, что, скорее всего, зарядились вот эти букеты где-то у нас, здесь, в Восточной Европе, потому как, даже по сей день, на Западной Европе не знают, что такое букет из конфет. В прямом переводе, ну не знаю, это что это такое, а как это, а у нас такого нету. Вот. Пробовали, проводитеем это... нашу программу, чтобы подумала, чтобы заразумила, якакая краса, действительно. Не знаю почему, потому как там нету такого традиционного способа упаковки конфет, как у нас. Вот для нас это простое дело, да, конфета фантики. Там в основном нету, там максимум как бы чупа-чупс вот, это еще да, можно встретить. А вот так применять конфеты, наверное, где-то у нас научились. А вот по поводу того, сколько времени у нас на территории Украины это все есть, то я так думаю, порядка 10 лет уже точно эти букеты существуют, потому как ну, я лично знакома с этой техникой 7 лет уже. То есть вы 7 лет уже этим занимаетесь? Так? Ну да, раньше это было, наверное, сначала обучалась этому как-то, разузнавала детали, нюансы, потом... Потом это стало хобби, которое периодически у меня, которым я занималась, да. Mm, а вот, все же таки, нужно ли этому специально научиться? Что можно использовать, например, видео або э, Google? Абсолютно спокойно, конечно. Интернет-сила. Сейчас все что угодно можно узнать, и э, всему научиться с помощью интернета. Знаете, было бы желание, э, желание, наверное, главное. Поэтому... Конечно, можно, вот знаете как, обучиться-то можно, но если ты хочешь там уже профессионально как-то этим заниматься, и хочешь знать э, такие секреты или такие нюансы, которые очень важны, там, чтобы точно не оторвалось, точно не отпало, я хочу там кому то очень важному человеку преподнести этот подарок, можно сходить на мастер-класс и задать эти вопросы человеку, который, который очень долго этим занимается, и быть уверенным, что ты ну, как, точно владеешь правильной информацией. А взагалі в в среднем, якщо если не брати до уваги цукерки, сколько может прослугувати такая еллинка просто эта? Вы знаете, срока годности у материалов таких нету. Ни на одной упаковке не пишет. То есть она может очень долго вам служить. Конечно, желательно правильно это все дело хранить, чтобы оно нигде не мокло, нигде не горело, и тогда ну, очень долго. Даже затрудняюсь ответить, правда, очень некоторые материалы. Би, очень довго лежать, ждут своего времени <сих> использования і с ними все в порядку. То ну, тому можна їсти цукерки, не хвилюватися і залишати декору как... да. такі да. чудові да. ялинки. Я теж хочу показати, у нас є чудові віночки, такі новорічні. Також у этой техніці, так я розумію, Ірина, да, прокоментуйте да. трохи, взагалі чим відрізняється, наприклад, выготовить ялинку від віночку. Mm. Техника. Таких, таких армии. Техника приготовления одна и та же, то есть что елка, что венок, они в себе содержат похожие элементы за исключением основы. Вот как я говорила, могу показать, допустим, смотрите, вот такой большой венок делается из такой тоненькой основы, ну как относительно тоненькой, то есть приблизительно по 5 сантиметров с каждой, с каждой стороны еще добавляется в объеме. И получается вот такая композиция, которую можно повесить на дверь, поставить как-нибудь красиво. Вот. Ну, и... У нас есть такой еще зеленый. зеленый веночек, а я так понимаю, классический. классический, так, отличается да. колором так, и бумагой, так, мабуть? Я... Да. Чувствую, что трех-трех лучше, надо такой. так, дивиться. Я как краса. Так и хочется действовать укорочку. <laughs> Уявляю иди к диткам. Бумага, в принципе, вот здесь, если брать внимание, вот этот венок, она комбинированная, да? Здесь идут такие фунтики из бумаги, так сказать, флористическая, знаете, как в магазинах угу. упаковывают цветы в такую гладкую бумагу. Вот она. И в том букете она такая же, просто там, ну, в разные оттенки. то здесь еще используется такая на кольчугу похожая, так называют, кольчуга. вона то шарм, немножко пушисти такого mm -hmm. букету. У нас залишається трохи менше 5 хвилин, ми вже зробили основу, я так розумію. так? Да. Давайте покажемо, як все ж таки робити ось цю красу у вигляді декору. Да, ми вирізаємо шматочок такого ж, такого ж паперу. так? Смотрите. Давайте, если у нас мало времени, то я тогда, я уже говорила, вот эту вот сторону тоже нужно прикрыть, это очень mm -hmm. просто сделать, да, вырезав mm -hmm. по периметру кружочек. Вот так можно просто поставить, обвести, вырезать и приклеить. Так, так уж приклеить. просто приклеить и так. Да. Mm -hmm. Вот. Дальше, чтобы сделать вот, вот эти фунтики, mm -hmm. смотрите, мы берем вот такую золотую бумагу, которую я здесь использовала. Mm -hmm. Отрезаем. Різан такой квадратний елементик розміром приблизительно, а, ну я вже на глаз, в принципі, uh -huh. можуть поміряти лінієчку, щоб було ровненько, приблизительно 10 на 10. Uh -huh. І саме з нього ми будемо робити з цього маленького елементу. Це а, ці 300 елементів, так, про які ви казали. Да. Тобто 300 квадратів, які одразу потрібно заготовити, так, щоб... Вот он, ну и получается, веришь. да, ну как бы половину половина из них должна быть из такой бумаги, вторая половина, понятное дело, из такой, то есть угу. мы ее будем комбинировать. Хочу сказать, чтобы елка имела такую конусообразную форму, желательно, чтобы внизу были эти фунтики из ну, как бы 10 на 10 вот такого размера, кверху они уменьшаются. То есть можно там делать где-то в середке 8 на 8, потом 6 на 6 и приблизительно 5 на 5 самый маленьких размер, который можно прикрепить и он будет держаться. Называется 3 хвилины. Да. Так, скоряемся. Смотрите, мы вырезаем такой квадратик. Делаем надрез посередине угу. до середки. Берем одразу ж зубочистку, щоб вона була. Ми з зубочистку дуже удобно. Угу. Ось вот такий і скотч. Зразу вже готуємо. Так, зубку угу. і зубочистку буду, буду вам трохи допомагати і ми будемо виготовляти форму так, із цього. Божевічна проблема не тікалася скотч. Ну, давайте покажемо приблизно, як це виходить, а потім так, може приклеїмо трохи пізніше. Ага, знаешь, Лиса, что такой початок. Так. так. Смотрите, вот допустим, так угу. Берем в одну руку. Делаем вот этими двумя пальчиками такой залом. И вот так гармошечкой собираем этот фунтик. Получается угу. такой веерочек. Угу. Его можно регулировать, его как бы длину, ширину, количество. Так, даю вам вашу зубочисточку. Да, количество вот этих вот элементиков Мы вставляем приблизительно середке, угу. обхватываем и прикрепляем. Угу. Прикрепляем скотчем, пару раз очень туго натягиваем скотчем угу. и отрезаем. Ага, то есть вот такой элемент, вот этот секрет, как же выглядит вся пухнасть. Да, угу. смотрите. Залишається хвилина. Давайте одразу покажемо, як ми будемо її кріпити до нашого конусу. Да, вот Нужна срезати угу. длину палочки угу. із самого низу. дуже легко. Просто вставляємо, так. Дуже легко воно Да. Ось так. Ось так приблизно це виглядає. Дякую вам, пані Ірино, за участь у нашій програмі за ту чудову красу, що ви робите. Це дуже смачно та дуже красиво. А ми з вами на цьому прощаємося та зустрінемося вже на наступному тижні. Тож творіть ось таку красу, не бійтеся, творіть її із близькими та рідними людьми. І я впевнена, у вас все вийде. Тож на все добре та головне, бережіть себе!